ледяные щеки, еле дыша рукой, закрывая рану, шепотом хрипя: брат, как же мама? Дыши, Серега, сукин сын, ты сильнее смерти, помнишь, мы клялись, будем вместе до последней песни. Покатилась лишь последняя снежинка без ответа, рука ослабла, все, Сереги нету. Их было трое, три лучших друга, знали, что в ответе за друг друга. Все в округе говорили, что они братья, шутили, что дружбу не сломит и проклятие. Они клялись как-то, что будут вместе до самой смерти, до последней своей песни. И недаром было то, что было ими сказано. Эти три судьбы, к несчастью, были связаны. Спотыкаясь, падая, сквозь ночь бежал Дима. Перед глазами взгляд Сереги, смотревший мимо, стучась к Наташке: открой, мне Макс нужен. Вышел Макс, пожар что ли? Намного хуже. Объясни все, ножи в рукава и собрались. Перерыли район, нашли, слабо бить не старались. Кто пырнул Серегу? Они мигом сознались, недолго думая, оком за око разобрались. Они знали, те двое мусорнутся, домой нельзя вернуться, все равно менты дождутся. Где-то спать надо, и так 4 дня, голодом, холодом, изнуряя, скрывались друзья. Макс звонил к Наташке, никто не отвечает. Надо ей сказать, что все в порядке, ведь она не знает. Свет горит у ней, значит дома, ну. Я поднимусь наверх, ты подожди внизу. Димон подкурил сигарету, как тут же из окон вылетел стул полетом, сопровождая осколки. Беги, Димон, беги, засада, засада. И тут же прервавшийся крик ударом в дых приклада. И снова взгляд Сереги с последним криком Макса. И снова ночь, и снова в никуда падаем мчаться. Он никогда еще не бежал так быстро и долго. Он никогда еще не бежал так одиноко. Через неделю на кладбище замечен был парень. Много листов со стихами на могиле оставил. Мама Сережи, рыдая, листала Димины строки. Они теперь навсегда в ее сердце как гвозди. Нас было трое, три лучших друга, знали, что в ответе за друг друга. Все в округе говорили, что мы братья, шутили, что дружбу не сломит и проклятие. И мы клялись как-то, что будем вместе до самой смерти, до последней своей песни. И недаром было то, что было нами сказано. Наши три судьбы, к несчастью, были связаны. Когда разок его видели там прошлой весною, он просидел там весь день, говоря сам с собою. Затем ушел в горизонт, с тех пор никто не видел. С тех пор никто не видел. Было трое, три лучших друга, знали, что в ответе за друг друга. Все в округе говорили, что они братья, шутили, что дружбу не сломит и проклятие. Они клялись как-то, что будут вместе до самой смерти, до последней своей песни. И недаром было то, что было ими сказано. Эти три судьбы, к несчастью, были связаны. Трое. Раз, два, три. Их было трое. Их было трое. Три лучших друга, знали, что в ответе за друг друга. Все в округе говорили, что они братья, шутили, что дружбу не сломит и проклятие. Они клялись как-то, что будут вместе до самой смерти, до последней своей песни. И недаром было то, что было ими сказано. Эти три судьбы, к несчастью, были связаны. Серега, крепкий парень, как камень, воспитан отцом, что сейчас срок мотает. От отца таким был, смелым и отважным. Серега никогда не повторял дважды. Мать больна после инсульта, потеряв старшего. Сердце не выдержит следующей потери младшего. Приходилось воровать Сереге, как иначе. Говорил отец: бейся, пацаны не плачут. Макс, скажем так, романтик, любит свою девушку, бредит ей как лунатик. И так 6 класса с Наташкой вместе, а родители против. Рано для невесты. Макс говорит: все утрясется, и мы уедем, слышишь? Мы уедем. Наташка все смеется, но верит, сильно верит, что дождется. Дима за столом обычно засыпает. Почему? Стихи пишет. Уличный поэт, Макс его так называет. А он все время твердит: рэп сейчас еле дышит.
переписывая сотни листов. За ночь лопнутые капилляры, красный глаз напрочь. Говорил, мечта живет стать рэпером России. Буду писать, пока есть мысли, пока есть силы. Полдень, вторник, все привычно. Созвонились пацаны, да набились где обычно. Перед уходом мать Сережи хрипит, говорит: сынок, ты сыт? Я поел, мама, нужно встретиться с парнями. Я пойду, ладно, а то жмет времется. Буду в детскую дружбу, и сломи ты проклятия. Не клялись как-то, что будут вместе до самой смерти, до последней своей песни. И недаром было то, что было ими сказано. Эти три судьбы, к несчастью, были связаны. Макс, как обычно, приходил всех раньше, потому как постоянно сидел у Наташи. Димон подходил последним, опаздывал, не высыпался, не мылся, не пил, не завтракал. Серега говорил, как вчера в своем подъезде каким-то борзым фраерам по зубам поездил. Я по-человечески к ним: парни, будьте тише. Но те ребята даже не хотели слышать. Макс все рассказывал про мечту свою: заберу Наташку, улетим и будем жить в раю. Русский рэп есть, все твердил Дима. Скоро моя правда будет на витрине магазина. Серый говорит: отец скоро выйдет, слава богу. 2 недели еще ждать, совсем немного. Матери станет легче, и мне как-то проще. Мне бы, чтобы отец вышел на волю и не больше. Разговоры с пивом, с шутками дошли до вечера. Небо стало звездами помечено. Сегодня ровно в 10 было мною матери обещано. Димону с Максом тоже нечего делать так вечно. Попрощался Макс, повернул к Наташке, Диме по пути с Серегой. Они пошли дальше. Ладно, пока, поэт. По плечу его похлопал. Серый забежал в подъезд, Димон один домой потопал. В подъезде шумно маты, запах перегара. Это та компашка, что вчера здесь бухала. Их трое, двоим без базара по удару. В третьего вцепился, что из силы, разбивая харю. Вдруг блеснуло лезвие и подвела реакция. Суки ринулись вниз серыми зайцами, увидев кучку разбежавшуюся во все стороны. Димон, сорвавшись с места, побежал к Сереге вороном. На 2-м этаже лежал Серега, на глазах отсеки, ледяные щеки, еле дыша рукой, закрывая рану, шепотом хрипя: брат, как же мама? Дыши, Серега, сукин сын, ты сильнее смерти, помнишь, мы клялись, будем вместе до последней песни. Покатилась лишь последняя снежинка без ответа. Рука ослабла, все, Сереги нету. Их было 3, 3 лучших друга. Знали, что в ответе за друг друга. Все в округе говорили, что они братья. Шутили, что дружбу и сломит ты проклятия. Не клялись как-то, что будут вместе до самой смерти, до последней своей песни. И недаром было то, что было ими сказано. Эти 3 судьбы, к несчастью, были связаны. Спотыкаясь, падая, сквозь ночь бежал Дима. Перед глазами взгляд Сереги, смотревший мимо. Стучась к Наташке: открой, не Макс нужен. Вышел Макс: пожар что ли? Намного хуже. Объяснив все, ножи в рукава и собрались. Перерыли район, нашли, слабо пить не старались. Кто пырнул Серегу? Они мигом сознались, недолго думая, оком за око разобрались. Они знали, те 2 мусорнутся. Домой нельзя вернуться, все равно менты дождутся. Где-то спать надо, и так 4 дня. Голодом, холодом, изнуряя, скрывались друзья. Макс звонил к Наташке, никто не отвечает. Надо ей сказать, что все в порядке, ведь она не знает. Свет горит у ней, значит дома, ну. Я поднимусь наверх, ты подожди внизу. Димон подкурил сигарету, как тут же из окон вылетел стул полетом, сопровождая осколки. Беги, Димон, беги, засада, засада. И тут же прервавшийся крик ударом в дых приклада. И снова взгляд Сереги с последним криком Макса. И снова ночь, и снова в никуда падаем мчаться. Он никогда еще не бежал так быстро и долго. Он никогда еще не бежал так одиноко. Через неделю на кладбище замечен был парень. Много листов со стихами на могиле оставил. Мама Сережи, рыдая, листала Димины строки. Они теперь навсегда в ее сердце как гвозди. Нас было 3, 3 лучших друга. Знали, что в ответе за друг друга. Все в округе говорили, что мы братья. Шутили, что дружбу не сломит и проклятие. И мы клялись как-то, что будем вместе до самой смерти, до последней своей песни. И недаром было то, что было нами сказано. Наши 3 судьбы, к несчастью, были связаны. Когда разок его видели там прошлой весною, он просидел там весь день, говоря сам с собою. Затем ушел в горизонт, с тех пор никто не видел. С тех пор никто не видел. Было 3, 3 лучших друга. Знали, что в ответе за друг друга. Все в округе говорили, что они братья.
братья шутили, что дружбу не сломит и проклятие. Не клялись как-то,